Диктует осень. Валерий Майоров. Дождь, отрываясь от небес, скользит в падении свободном, касаясь жемчугом холодным лица, теряющего блеск. Во что играет дождь со мной, стеной вставая на дороге? Загнал мечты свои в берлоги, смеясь из тучи грозовой. Тьмой заколдованный пленен, ищу размытый остров веры. Последний шаг бывает первым, я с ним навеки обручен. Молчание. Две тени в свете фонаря качались от хмельного ветра. Два красногрудых снегиря, два неразлучных силуэта. Им было хорошо и просто дышать молчанием заката, не думать о пути к погосту, судьбе и страхе невозврата. Им было просто хорошо, обняв рябиновую ветку, смотреть, как солнышко взошло, малиновым играя свет. Расставить тени навсегда, и что виною тьма или свет, любовь уходит навсегда, скажи, мой друг. Ответа нет, и в том молчании скупом я для себя нашел ответы, и звезды тают в голубом молчании лучше, чем советы. Гудки в телефонной трубке бросаю. А вдруг ответит, услышит весенний ветер с растерянной улыбкой. Звонил от того, что грустно? Или ты только прохожий? Какой же ты неуклюжий, и мне в этом мире пусто. Молчу, букет прижимая. Вам плохо? Может, таблетку? Со стеклами дождь и ветки. Что обо мне она знает? Строки читала, и что ж? Сам их порой забываю, и я ведь ее не знаю. Может, мы в грусти схожи. Ты стала той, которую не знал. Твоя улыбка растворилась где-то, желтеют листья, покидая лето, и стал чужим прокуренный вокзал. А был ли дождь, ласкающий перрон, и капельки росы, стекавшие с ладони, и ветки замирающего клена уже не ищут мчащийся вагон? Колесный скрип затихнет в тупике, а проводник закроет тихо двери. Наверное, будет мокро, небо в перьях, и солнца нет, и места в дневнике. Фонарь мерцанием скупым бросает тени на прохожих. С берез косматых придорожных скрипит в порыве ветровом, качаясь в сумеречной глади. Остановитесь, Бога ради, взглянитесь в райский уголок, закрашенный вечерней мглою. То свет, заброшенный тобою. Я в осень погружаюсь незаметно, осыпанные багровыми листами, с кленовой в унисон качаясь веткой, слепым котенком молча засыпаю. И сон красив, цветным летаю шаром, наполненным ветрами из кувшина, что души согревают легким жаром, сердца освобождая от кручины. Меняет море цветовые гаммы, рождая Айвазовского картины с бушующими до небес штормами и парусом, играющим с лавиной.
Картину жизни я принять не в силах, в которой краски заменяют сажей. Теряя разум, я назвал счастливым свой сон, мелькнувший парусом бумажным. Катится осень листок по свежевыпавшему снегу, ему б живой воды глоток, взлететь в распахнутое небо. Он, оттолкнувшись от земли, поплыл, укрывшись облаками, похожими на корабли, что тают и живут веками. Я лишь пишу, диктует лето в своем роскошном одеянии, и ночью ощущение света в облегших тайнах мироздания. Как шаловливая цыганка играет дерзкими глазами, а то изысканной дворянкой сверкнет, и было ли между нами, пройдет дождем по изумлению. Мы незнакомы, Боже правы, холодным встанет на прощание и удалится, словно пава. И с лета, ведь никто не спросит, а я пишу, диктует осень. Пусть будут чистыми листы, крыло мое насквозь пробито, своей достигну высоты и полечу в своей орбиты. Пока немного помолчу, писать без чувств довольно странно, и высота непостоянна, крыло подвязано к плечу. И что кричать из пустоты? В ней нет пристанища для эха, а быть шутом мне не до смеха. Пусть будут чистыми листы. Взгляд отрешенный в бурлящую реку, падает лист, уносимый течением. Древо без кроны не стало калекой, это лишь осень, природа знамения. Будет весна непременно, и вскоре стихнут ветра над твоей головою. Ты поброди, пусть уляжется горе, слез не жалей, осень плачет порой. Может, мы тоже, как листья у неба, реки несут нас в свои океаны. Там неизвестность, распустимся вербой ранней весной, но такой долгожданной. Как легко уходить, когда некому плакать, попрощаться улыбкой с собой навсегда. Пусть не тронет слеза мою белую скатерть, и не падает свет от слепого огня. Догорает фитиль в парафиновой каше, растворяя узор на морозном стекле. Разрывают виски звуки траурных маршей, преклоняя березы к усталой земле. Я проснулся от запаха черного кофе, и впервые так ласково скрипнула дверь. На тетрадных полях нарисованы профиль и стихи с отпечатком любви и потерь. Заварил крепкий кофе, балкон, сигареты, застилая туман уходящее лето. Паровозный гудок объявил, скоро осень, выбегая в рассвет под мелькание сосен. Тонкой струйкой дымок мне ложится на плечи. Я прощаюсь и вновь в ожидании встречи. В невесомости чувств оттолкнусь от былого и тихонько спущусь. Что же в этом такого? Будет дождь их хлестать в опустевшие гнезда. Будут ветки молчать от шумевшей березы. Но растают снега вновь. Распустится вишни, пусть никто на земле не окажется лишним.